Друзья, вот что делает вот эта штучка. И вот эта писька. Че, коптим, сука? Ну, мне кажется, так сойдет в нашем каменном домике. Это довольно прикольно. Каменный домик. Блять, столько ебенили у него. Ну, коптит он. Пизда, как сильно. О, бля. Что можешь сказать? Как тебе печка? Мне кажется, охуенно. Кому нам отправить? В YouTube. Пиротехники. А что будет, если закинуть туда газовый баллон? Сейчас скинут и охуеть. Туда? Ты подожди, не кидай. Там очень слишком жарко, мы не успеем убежать. Он сразу ебанет. Там не меньше 15 секунд. Мы не убежим. Я там, блядь, пытаюсь, ебусь быстро, пока не слезешь, блядь. Подожди. Ты хочешь взорвать там газовый баллон? Что ли видео? Да. Бля, подожди. Выходи.